Дверь поезда открылась, и человек в элегантном костюме выпрыгнул на перрон. Все вокруг буквально сверкало чистотой. Улыбчивые люди с радостью передавали свои вещи грузчикам, лишь иногда ежась, словно от легкого мороза. В самом вокзале все блистало, и лакированные туфли мужчины в костюме, и люстры из чистейшего хрусталя, и дети, смотрящие мультики по общему экрану. Особо выделялись две группы деток. В одной дети помогали мальчишке, который явно не мог ходить, усесться поудобнее на высоком для него кресле. В другой девочки с парализованными руками помогали пообедать. Среди взрослых тоже можно было обнаружить подобные группы, там, где люди нуждались в помощи. Все были опрятно одеты, и даже на нуждавшихся в помощи не было видно ни одной лишней складочки. Да что говорить про людей, если даже кошки были в опрятных нарядах и чинно восседали на отведенных местах. Перед вокзалом человека в костюме поджидал автомобиль, выделяясь темным пятном среди остальных абсолютно белых машин. Пока он к тому шел, ему дважды уступили дорогу, трижды извинились за возможное неудобство и четырежды пожелали приятного дня. Оглядев полную улыбающихся людей улицу, человек раздвинул губы в легкой улыбке, сел в машину и уехал. Люди продолжали улыбаться и заниматься своими делами, причем с исключительной вежливостью. Лишь некоторые, словно ежась от пристального взгляда, потирали шею и шли дальше, не забывая благодарить всех и каждого и успевая помогать всем нуждающимся. Где-то в том же городе, примерно час спустя. Что нового? Алиса из 177-го, 16 лет, статус Си. Вновь обзывалась и корчила рожи. Наказание разряд 5 секунд и онемение языка на час. Дальше. Питер. Код 734 2Б. 47 лет. Статус F. Ударил собеседника. Наказание разряд 1 минуты. Отказ обеих рук на неделю. Дальше. Кристи. Код 874 из экспериментальных. 19 лет. Статус G. Гладила собаку. Когда все отвернулись, ущипнула ее. Только что. Наказание определяется. Ампутация. Хорошо, отказ руки на полгода. Обеих рук. Но, сэр... Ты мне возражаешь? Нет, сэр. Обеих рук на полгода. Что с новыми разработками? К сожалению, после адаптации украденных чертежей очков активного дополнения и контроля к нашим задачам и интеграции в нейромодуль, успехов больше нет. Массовая установка на граждан – последнее достижение. Сейчас мы сильно отстаем по вооружению от наших соседей, и разница будет только нарастать. Не страшно. У нас теперь мяса больше. Если тебе понравилась эта история, либо же мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если хочешь смотреть новые видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока!